Ходатайствующую о многогрешнем роде христианстве, погрязшем в беззакониях, пребывающем во грехах, даруйше бы ему во утешении и спасении милость свою через многоименные чудотворные иконы Твоя, их же, яко звезды небесные, по всей земле нашей зрим, ко единому же от сих образу, неупиваемая чаша именуемому препадающей, из глубины сердца взываем Ти. Одержимых недугом, губительную болезнью пьянства, благоволила и сиявите, богоспасаемому граду Серпахову милость Твою, явлением причудного образа Твоего, неупиваемая чаша, да все к нему припадающий с верою и сокрушенным сердцем получивший исцеление от тяжкого недуга своего, из глубины души вопиют. Аллилуйя! Богоспасаемый град Серпухов, разумейте ища, человек некий, страждущий в недугом пьянства, а ты, дева град Серпухов, и обрете тамого владычнем монастыре икону твою святую,
неупиваемая чаша именуемую, мы же видящи таковое Твое о нас грешных попечение, со благоговением вопием Ти. Богоматери через преподобного Варлаама возвещенное исполняя, и обред пречистые Богоматери икону, абие исцеле от недуга своего душевного и телесного, и из глубины души возва Богу аллилуйя. Небесных дарований, не токмо люди града Серпухова, но и все православные христиане, и от иных городов и весей к твоему причудному образу притекают, и пред ним получающие исцеление, припадающие благодарными усты вопиют ти. Получают исцеление, из глубины сердца вопиют ти, аллилуйя. Даруем Твою, Владычице, икону, у нея же все притекающие обретают утешение и радость духовную, и вопиют Ти со слезами. Радуйся,
Тебе, Богородице, глаголем, исцели пьянственную, иною всякую болезнью души и тела страждущих, верно же научи воспевать и хвалу Богу. Аллилуйя! И знамения причудные, бываемые не токма от иконы Твоей, я, Богоматерь, в ограде Серпухове явленные, но и от всех по подобию сия иконы написанных изображений, припадающих к ним смиренно, вопием Ти. Радуйся, скоро предстать мне, помощница, усердно Тебе притекай. Предвечного Господа нашего Иисуса Христа зрящие, и же в сосуде, аке в неупиваемой чаше предстоит, як уже тебя видим изображенную, на иконе твоей неупиваемой чаша таинственно нареченной. От нея же избавление, пьянственные болезни, притекающим с верою даруешь, Твои же пети тебе гласы немолчными сице. Радуйся,
Thank you.
Твоего милосердия, Господи, яко даровал еси грешному роду человеческому заступницу и помощницу к нашим немощам преклоняющуюся и от недуга пьянства освобождающую, верные же научающую петь идти. Аллилуйя! Недоумеют хвалить и славная владычица твоя иконы праздник, ниже от скверных у стен наших приносимые тебе похвалы достойны суть, а бачи неисчетные благодеяния иконы твоя являемые видевши, душею сердцем радующиеся ти глаголем. Чудотворному образу твоему притекают, и, получивши исцеление, умильно Богу зовут. Аллилуйя! Болезнью страждущим и всем усердно к тебе притекающим и икону твою благоговейно чтущим, ибо сию дарова нам благих податель Господь в помощи врачевания, и я же ради внушает нам пети. Отчаявшихся и страждущих недугом пьянства людей, но помози им же и нам очиститеся от всякие скверны греховные, да возможем достойно и праведно петь и Богу. Аллилуйя!
Святая Дева, и на свете иконе Твоей, посреди лика угодников Твоих, лучами благодати неизреченно блистающую, отнюдь уже во мраце грехов своих просвещении, и на светлую стезю добродетелей наставляемый, зовем Ти почитание сими. Скорбящих, плачущих, обездоленных вдов и сирот, наипаче же всех страждущих недугом пьянства, и ничьи отходят, владычице, от неупиваемые чаши твоих божественных дарований, но неоскудно получающие цельбы от чудотворного образа твоего всеблагая, благодарственно поют Богу. Аллилуйя! Спаси и помилуй, и не остави нас, ищущих Твоего предстательства и зовущих Ти. Радуйся, воистину, бедный помощнице, радуйся, страждущих пресное рождество, радуйся, благодушных премия радости, радуйся, благодушных дивное от всех недугов душевных и телесных,
Наипаче же свободи страждущих недугом пьянства, да благодарственно вопием Богу. Аллилуйя! Величайшего Господа нашего Иисуса Христа Мати, нынешнее услыши наше моление и избави нас от всех недугов душевных и телесных, наипаче же свободи страждущих недугом пьянства, да благодарственно вопием Богу. Аллилуйя! Царицу всех Богородицу, ходатайствующую о многогрешнем роде христианстве, погрязшем в беззакониях, пребывающем во грехах, даруешь ему во утешении и спасении милость свою через многоименные чудотворные иконы Твоя, их же, яко звезды небесные, по всей земле нашей зрим, по единому же от всех образу, неупиваемая чаша, именуемому препадающе, из глубины сердца взываем Ти. Радуйся, непреступного Божества Селея!